Когда во вражеской команде Эдгар, играть бывает очень тяжело. Эдгар забивает красивые трикшоты в броуболе, без хп убивает всю вражескую команду в одиночку, уворачивается от всех выстрелов, другими словами, сын маминой подруги. Но как только Эдгар играет за вас, он становится мальчиком для битья, который прыгает на врагов и умирает, прыгает и снова умирает. Всем привет, с вами Леший, и в этом видео я расскажу, как играть за Эдгара, где играть за Эдгара, как апнуть 25 ранг на Эдгаре. После просмотра видео вы станете тем самым Эдгаром маминой подруги, которого все боятся, а не мальчиком для битья. В этом видео не будет воды, а только полезные и уникальные советы. Если вы посмотрите видео до конца и не найдете ни одного интересного совета, можете поставить дизлайк и написать гневный комментарий. Первая и самая важная вещь, которая отличает сильного Эдгара — умение уворачиваться, мансить. Это гораздо важнее, чем все остальные навыки. Вы должны постоянно находиться в движении. Когда за Эдгар играет сильный игрок, то кажется, что он двигается хаотично, и невозможно угадать, куда он дернется в следующую секунду. Особенно важно это при игре на открытых картах. Некоторые думают, что за Эдгара достаточно накопить в кустах на ульту и прыгнуть, но это не так. Бывают ситуации, когда самым правильным решением будет прыгнуть не на противника, а немного в сторону от него, и тогда придется очень много двигаться и уворачиваться, сближаясь с соперником. Как научиться мансить? Играть на максимально открытых картах. Например, на карте засуха или падающая звезда в награде за поимку. И не сидеть в кустах, копя на ульту, а пытаться убить соперников, сближаясь с ними. Возможно, вы сольете кубки, пока учитесь этому. Но зато на других картах вы станете играть как настоящий про. Да, если вам понравятся мои советы, обязательно поставьте лайк и напишите, на какого персонажа сделать гайд. Для меня важно знать ваше мнение, продолжать ли делать подобные гайды. Второй совет при игре за Эдгара в 3 на 3. Пока копите ульту, не сидите в кустах. Играя за Эдгара, вы должны всегда задавать себе вопрос: чем я могу быть полезен для команды прямо сейчас? Чаще всего Эдгар без ульты выполняет роль танка. Выходите на открытое пространство, либо выглядывайте из-за препятствия и дразните врагов, чтобы те тратили на вас выстрелы, гонялись за вами. Пока противники отвлекаются на вас, вашим союзникам будет проще продавить вражескую команду. Еще круче, если вы сможете аккуратно зайти к противникам сбоку или с тыла, чтобы противники развернулись и потеряли контроль. Даже когда вы накопили ульту, вам не обязательно ее сразу использовать. Дразните врагов, двигайтесь на расстоянии прыжка до них. Ваши противники постоянно будут ожидать вашего прыжка, и это заставит их нервничать и собираться в толпу вместо грамотного контроля фланга. Далее я расскажу, как правильно прыгать за Эдгара. Выбирайте цель для прыжка грамотно. 1 на 1 Эдгар способен убить после прыжка всех, кроме танков и отталкивающих персонажей. Про их убийство расскажу позднее. Если вы хотите запрыгнуть на 2 персонажей, то это должен быть метатель плюс дальник. Причем у них не должно быть возможности сбежать, вроде прыжка Дина или Брока. Далее важно, чтобы один из врагов потратил все патроны, либо чтобы у вас был гаджет на щит. Только тогда вы можете прыгать на 2 врагов сразу. Если у обоих противников будут все патроны, то вы, скорее всего, умрете. Но если вы хотите прыгать на 3 врагов, тогда важно, чтобы кроме предыдущих факторов, на расстоянии выстрела были ваши союзники, которые в случае вашей смерти смогут добить последнего врага. Без этого не стоит прыгать 3 врагов никогда. Не будьте мальчиками для битья. Кстати, обязательно подпишитесь на канал, чтобы не пропустить мой следующий гайд или стрим, на котором я буду играть с подписчиками. А если вы вступите в Discord, то сможете заранее узнавать о видео и стримах, а также забронировать место в моей тиме на испытание или задать любой интересующий вас вопрос. Теперь расскажу про бравлеров, которые контрят Эдгара, а также о том, как их убить. Самые опасные враги Эдгара делятся на 2 типа: отталкиватели и ближники-дамагеры. К отталкивателям относятся Джин, Эмз, Пайпер с ультой, Брок. Если кого-то забыл, напишите в комментариях. Против отталкивателя вы можете использовать одну хитрость. Когда используете ульту, прыгайте не прямо на персонажа, а на такое расстояние от него, чтобы ваш удар мог его достать, а его отталкивание вас не достало. Звучит сложно, но на практике вы просто прыгаете слегка в сторону от врага и сразу отбегаете чуть дальше. Он пытается вас оттолкнуть, тем самым потратив гаджет или ульту, а вы на ускорение от суперудара уже догоняете врага и убиваете его. Единственный нюанс: когда вы применяете этот прием, желательно, чтобы у вас был гаджет на щит. Хотя, если вы очень круто мансите, справитесь и без щита. Также, если вы круто мансите, отталкивающих персонажей можно брать измором. Выйдите на открытое пространство и дождитесь, когда ваши противники потратят все выстрелы мимо вас. А после этого резко бегите на них и сближайтесь. Когда враг использует отталкивание, прячьтесь и затем повторяйте снова, пока он не потратит все гаджеты. Перейдем к игре против ближников-дамагеров. К ним относятся персонажи, которые могут быстро нанести очень много урона. Это танки вроде Шелли, Була, Дэрила, Джеки, а также персонажи вроде Спайка или Эша с накопленной яростью.
случае. С такими персонажами придется действовать аккуратнее. Вы должны найти какую-нибудь стену и заставить этих персонажей потратить часть выстрелов, прячась от них за стеной и выглядывая. После этого выходите из-за угла и держите максимальное расстояние вашего удара, стараясь наносить по одному удару, после которого сразу отдаляйтесь. Ваша задача постепенно сближаться с противником, отхиливая часть здоровья после его ударов и одновременно держа его патроны потраченными. Когда у противника останется меньше половины хп, резко сближайтесь и добивайте. Это сложно сделать, ведь против вас контрперсы, но если вы научитесь этому, то сможете убивать в удачных ситуациях даже Шелли с ультой. Теперь я расскажу, где играть за Эдгара. Сразу говорюсь, сильный игрок способен играть за Эдгара в любом режиме. Худший режим для Эдгара — это осада. Там много открытых карт. При атаке робота Эдгар не может нанести урон сейфу без собственной смерти. При дефе от вражеского робота Эдгар может немного потанчить по щитам, но этого мало. Горячая зона тоже тяжело играется за Эдгара, особенно на открытых картах с одной зоной по центру. В остальных режимах Эдгар отлично играет, если карта не открытая и на нее берут мало танков. Если у вас есть вопрос по конкретной карте, напишите его в комментариях, я внимательно читаю комменты и всегда отвечаю на вопросы. Где и как апнуть 25 ранг на Эдгаре? До 600-650 кубков советую играть в ШД+, или нокауте. Там можно подняться очень быстро и легко. Просто копите ульту и залетайте на тонких персонажей, не забывая мансить и собирать банки в ШД. С 650 до 750 кубков уже придется внимательно отнестись к выбору карты и режима, используя все советы из видео. Иногда придется играть в нокауте, иногда будут удачные карты в броуболе. Кстати, для броубола есть очень крутое комбо. Если мяч у вас в руках и вы находитесь недалеко от вражеских ворот, кидайте мяч к воротам, прыгаете суперударом в его сторону, врубаете гаджет на щит и уже после этого спокойно заносите мяч под щитом ворот, даже если там есть несколько вражеских персонажей. Это выглядит очень круто и эффектно, попробуйте. Союзники после такого часто крутятся и присылают радостные пины. Совет по гаджетам на Эдгара. Если вы новичок, то советую брать гаджет на накопление ульты. Дело в том, что без ульты за Эдгара сложно играть. Приходится много мансить и отвлекать противников. За гаджетом на ульту вы сильно упростите себе жизнь. Гаджет на щит гораздо полезнее. И опытным игрокам я советую брать только его. Но для этого должны уметь грамотно проводить время до момента накопления ульты, а не трусливо сидеть в кустах, заставляя союзников играть вдвоем против 3 соперников. Звездная сила на Эдгара выбирается в зависимости от ваших противников. Если против вас танки или другие Эдгары, то нужна звездная сила на вампиризм. То же касается режима осады. С вампиризмом вы сможете лучше дефать базу. Если же против вас много дальников без откидывания или метателей, то звездная сила на урон будет лучше, так как вы сможете гораздо быстрее убивать соперников, после этого быстро сбегая от их союзников. Если вам понравились мои советы или вы узнали что-то новое, обязательно поставьте лайк под видео и подпишитесь на канал. С вами был Леший, добрых вам тиммейтов и вежливых соперников.